Добрый день, друзья. Смотрите, в общем, часто получаю вопросы, почему на стиральных машинах LG, на некоторых программах, время сразу показывается на дисплее, а на некоторых оно отсутствует. Имеем только вот такие три пунктирные линии. Э, Там, смотрите, ребят, где мы имеем вот такие пунктирные линии, это значит, что будет срабатывать интеллектуальная система AIDD или функция автозвешивания. Что она нам дает? Она в зависимости от того, насколько сильно загружена стиральная машина, сократит время стирки и, соответственно, количество потребляемой воды за цикл. То есть переживать, что тут какой-то дефект, не стоит. Это все.